я действительно занимаюсь проблемой Великой Отечественной войны, но каждый раз, когда выступаю, я хочу сказать, что я продолжаю делать своего учителя. Если вам попадались в руки синяя монография Гельманова Артемия Ибрагимовича, трудящий татарин в годы Великой Отечественной войны, и трудящиеся татарии на фронтах Великой Отечественной войны, то есть вот это дело в комплексном, целостном виде впервые выполнил он. Но выполнили это 70-е годы. Здесь я хочу напомнить, что после перестройки в 90-е годы были рассекречены очень большие объемы новых документов. Воспоминания ветеранов стали более такими адекватными, а не так, как раньше требовала идеологическая машина. И вот в этом отношении, из-за того, что появилось очень много новых документов, тем, которые совершенно не поднимались, то есть, допустим, трудовые репрессии, или, например, идеологические какие-то аспекты Великой Отечественной войны, или, например, вот именно татарский национальный фактор тоже в какой-то степени поднимался. И вот соединив все это, уже было сказано, что моя кандидатская диссертация, она достаточно давно была написана, это 91 год, и прошло целых 22 года, прежде чем я защитила докторскую тему, объединив уже все аспекты, касающиеся именно тылового региона. Здесь нет фронтовых подвигов, именно это было сделано намеренно. В диссертации в своей докторской я хочу сказать, потому что фронт – это как бы отдельная область, и тем не менее, диссертация была защищена в 2012 году, а вот в 2015 году вышла вот сначала моя такая книга «Татарстан. Годы военных испытаний». 5-ю главу все-таки я посвятила фронтовому подвигу наших земляков. И почему? Потому что вот как раз на фоне открывшихся документов здесь я включила один из параграфов о оборонительном рубеже. И если кто-то был, вот именно здесь, именно в этом здании, в феврале месяце проходила небольшая конференция, ее проводил Госкомитет по архивному делу, которая как раз была посвящена Казанскому обводу. Да. И что ценно, архивисты привлекли краеведов из разных районов, по территории которых проходил рубеж, Казанский рубеж. И очень надеемся на то, что все эти воспоминания будут собраны в одну единую книгу. Возможно, даже, я показывала в то выступление свое, книгу, которую издали марийцы, Марий Эл, о своей территории, потому что Казанский обвод проходил по территории 3 республик. Татарская, Чувашская и Марийская ССР, АССР. Так вот, марийцы уже издали такую книгу. Возможно, мы в комплексе весь Каргоушский оборонительный рубеж покажем, а может быть только по нашей республике. Но вот председатель как раз архивного управления сказал о том, что эта книга будет издана, Алла. Теперь то, что касается книги совсем недавно изданной. Да, эта книга, она именно такая научная, я говорю, на базе моей диссертации написана. И то я некоторые моменты старалась убирать, она такая более адаптированная к широкому читателю. А вот эта книга, 4 мая состоялась ее презентация в нашем институте истории. Я в соавторах, потому что из 11 разделов 8 мой текст, 3 текста моего соавтора Катя Кривоножкина, и всю эту работу курировал, организовывал и договаривался с Национальным архивом наш заведующий Алексей Бушуев. Почему нужно было Национальный музей, в чем вообще особенность этой книги и почему я ее хочу вообще показать, да? В ней очень много картинок, будем говорить так, да, визуального ряда. К сожалению, нельзя. Мы как раз исходили из того, что эта книга больше для научно-популярного характера, больше ориентировались на то, что эта книга для школьников. И что очень важно, эту работу в основном делала я, здесь вот на таких страницах желтых, это вкрапление фрагменты из воспоминаний и из архивных документов. То есть цель была приобщить наших школьников, наших учащихся к первоисточникам, показать, как вообще отражаются какие-то моменты военной истории, отражаются в первоисточниках.
Надеюсь, что эта книга будет востребована, пока ее очень сильно просят, но она издана большим тиражом, 1500 экземпляров. Пока идут такие финансовые какие-то процедуры с перечислением, начислением и прочими. Вообще предполагается, что в каждой школе нашей республики и в каждом музее краеведческих нашей республики эта книга будет лежать. Продажи есть в Англии? Нет, она продаваться не будет, она будет раздаваться. Ну, а то есть нам экскурсоводам, допустим, как получить ее тогда? Не знаю. Не знаю. Я могу задать этот вопрос. Но вообще в Министерстве образования, возможно. Нет, вот на самом деле 1500 тираж достаточно понятно с финансовой стороны, это большой тираж. Но вот для людей, которые интересуются, да, историей Великой Отечественной войны, очень бы хотелось бы в дальнейшем, да, чтобы... Я этот вопрос поставлю перед руководством. Да. Хорошо? Ну, я не знаю, мне кажется, если дальше ее даже выставят, ее она будет достаточно дорогой, потому что у нее полиграфия такая хорошая. Это память и память, вообще, да, дорогой. Да. А хочу сказать, да, еще один очень важный момент. Спасибо республике, потому что эта книга, и эта книга, кстати, тоже, это 15-й год, это тоже юбилейная, к юбилею было издано, они изданы на средства государственных программ по национальной политике Республики Татарстан. А интернет-версии? Интернет-версии нет. Нет. Ну, если вы знаете, сейчас ведь у ученых очень большое значение имеет именно вот, наука, как это называется, наукометрические показатели. И если всю книгу выложить, это значит весь текст, который мы написали, он будет висеть в интернете, и статьи, они будут самый плагиат показывать. Вот в этом была несложность. Это, кстати, книга «Нам жить и помнить», сейчас скажу, я недавно смотрела, в реальном времени, информгазета, да, там отрывок от этой книги, из этой книги приложен, как образец, что вообще в этой книге есть. Ну вот мы тоже выложим немножко. Ну вот, да, тоже, там да. буквально 2-3 слайда, если Зарья сделает, там, покажет вот, собственно, слайды, да, с этой книгой, с Катюшами, да. Да. Все достаточно красочно, интересно. Да, я говорю, ну потому что ориентировались именно на школьную аудиторию, прежде всего. Хотя, я думаю, что подчеркнуть кое-что можно будет и вот, я буквально, ну, понятно, перед 9 мая было очень много мероприятий, вот 4 мая прошла наша презентация, 5 мая я сама выступала и была на конференции учащихся в городском дворце имени Абдулла-Алиша. И там тоже мы раздавали эти книги, дарили призерам, призерам. И, в общем-то, понятно, что эта книга достаточно востребована. Слушайте, а нам неудобно, вот мы сидим, а вы... Мне так, нет, я как это... Я половину своей жизни была педагог-преподаватель, поэтому мне неудобно как раз сидеть в аудитории, поэтому все у нас нормально. на самом деле очень много вопросов, и да. Вот даже у молодежи мы же говорим о том, что bu şarаны bütün dünya Tatar yaşar forumumuzda hem yaşlar arasında көп очракта ниндир бәхәсләр куа турында һәм инде бер бәхәсләрнең берсе вот Гүзәлия, поставьте, пожалуйста, второй слайд, да, вот у нас есть показатели с потерями, да, можно Гүзәлия? Нет, пожалуйста, на второй слайд, пожалуйста. Да. Вот у нас есть такой показатель с потерями. Да? Да. И 700 тысяч человек ушло на фронт, 350 тысяч погибло, да. Вот как физически могло быть так, что четверть населения практически, да, получается, ушло на фронт? То есть это получается каждый четвертый житель ушел на фронт? Так и получается. Ну, дело в том, что это действительно реальные цифры, и это, я хочу сказать, не одна Татария, не один татарская ССР на тот момент такие цифры показывают, потому что какую область вы не возьмете, примерно так же идет. Дело в том, что 560 тысяч человек, вот изначально вообще была цифра 560 тысяч, как раз Германов давал ее, да? А я хочу сказать, что вот в преддверии, напомню просто историю, в преддверии 50-летия Победы была создана книга памяти у нас при кабинете министров республики. И они провели огромную работу, причем всю эту работу, все свои данные они выложили на сайтах. Вы знаете, это многотомник, мартиролог, 28-томник с именами погибших. Там только имена, там только биографические данные. И вот на основании этого не доверять им невозможно, потому что это действительно была проведена очень большая работа в архивах.
И поэтому пока мы ориентируемся на эти цифры, это действительно так, 700 тысяч. То есть смотрите, насколько увеличилась эта цифра, начиная вот с 70-х годов, которую давал Гельманов, 560, сегодня 700. Потом, если вы помните, с 90-х годов, как раз когда начала работать книга памяти, цифра 350, она тоже варьировалась. Давали 300, потом 310, буквально готовясь к разным мероприятиям к 9 мая, я уже встретила цифру 390 тысяч погибших. Пока официально мы ориентируемся именно на данные книги памяти. Они дают 350 тысяч. И это 11,5% населения погибших из нашей республики. Действительно так. Это можно сравнить с регионами, которые попали в зону боевых действий, да, практически? Ну, я не думаю, что до такой степени, что можно сравнить с этими регионами. Я, к сожалению, вообще... Спасибо, я как раз попробую. Но не думаю, что до такой степени можно сравнить, потому что там вообще косили прямо вот, напрочь. Вот тоже один из вопросов, который возникал на страницах социальных сетей, да, что Татарстан сравним по потерям с областями, где шли боевые действия. Но это разные, наверное, все-таки регионы. Да, 700 тысяч это неужели это все, которые на фронт? Это не учитывается те, которые были призваны на заводы, там, Урал и так далее? Нет. Просто что? четверть, Нет, просто там нет, еще нет. дети остаются, старики, они уже, естественно, никуда не призываются. Это, Нет, дети, старики, а вспомните, сколько народу к нам сюда переехало. 273 тысячи мы, опять же, вот цифры очень изменились. Гельманов давал цифру 260, июль, август, сентябрь 41 года. 70 почти предприятий сюда эвакуировано, в Татарстан. Вместе с предприятиями эвакуируется, естественно, население. Огромное количество детских учреждений, только именно как детские учреждения сюда эвакуируются. Это сады, это школы, то есть они без родителей. И хочу сказать, что вот эта цифра, она тоже сильно возросла, 266 давали 70-е годы. Сегодня мы даем, вот я сама лично нашла цифру, январь 42 года, 273 тысячи человек. То есть народ уходит, миграция, как бы, в данном случае не миграция, а вот эти эвакуации, да? Народ уходит на фронт, а некоторые люди сюда приезжают, более того, некоторые попадают под двойную эвакуацию, это вы тоже знаете, кого-то там в Сталинград эвакуировали, потом из Сталинграда дальше эвакуировали и так далее. То есть вот эти вот миграционные процессы, они, конечно, играли свою роль. И хочу сказать, что я склонна верить этим цифрам, потому что я знаю, насколько серьезно и насколько тщательно, насколько скрупулезно была организована работа именно редакции книги памяти. А как вы думаете, будут еще эти цифры уточняться и расти? Я думаю, да. Потому что последнее, я, по-моему, не договорила, последнее я встретила цифру уже 390 тысяч. Да. Ну вот у меня просто вопрос, а насколько тогда, какие пределы тут называются? Когда вот мы будем знать, что, по крайней мере, на ваш взгляд, что дальше уже, наверное... Очень хочется надеяться, что на нашей памяти это случится. Вообще, я думаю, что вы все тоже следите за выступлениями Черепанова. Каждый раз тоже разговор идет о том, что без вести пропавших очень много, далеко ходить не надо. Я сама занимаюсь поиском своего дедушки со стороны мамы, обращалась в Подольск, это архив Министерства обороны, и обращалась в разные организации, и на сайтах, которые выложены, российских искала, и на татарстанских искала, но, к сожалению, пока, то есть я хочу сказать, сама занимаюсь военной темой, но пока сама не могу найти даже своего деда. Я немножко анонсирую, у нас как раз в конце Ильдар расскажет о возможностях поиска и как могут меняться там фамилии, имена, отчества, да, при поиске. И различные базы данных, мы как раз это сегодня представим, такой немножко практическая часть у нас в конце будет, кому интересно. А потом, вы знаете еще какая вещь? Буквально вчера мне прислали на рецензию статью. И в том числе, проходит Александр Матросов, сибиряк. Мы, Александр Матросов, сколько сил положили на то, чтобы доказать, что да, татарин. Уроженец Башкирской ССР, то есть смотрите, башкиры как бы себе его приписывают, татары себе его приписывают. Теперь из-за того, что он в 20-х годах работал на Алтае, он сибиряк. То есть я хочу сказать, что возможно, вот эти цифры еще возможно, они увеличиваются потому, что каждый регион, каждая республика пытаются как-то приписать себе. Ну а с другой стороны, а как же не приписывать? То есть вы смотрите. Вот здесь дана цифра 225 героев Советского Союза. Действительно, изначально было так.
Последний, если вы видели, большой такой А4 формат книга Батырлар Китаба, да, она уже дает 378 героев. Причем там указано, что это, естественно, уже не только уроженцы, но те герои, которые тем или иным образом связаны с нашей республикой. Более того, эта книга была издана в 2000 году. Через какое-то время, сейчас не скажу год, выходит дополнительный второй том Батырлар Китаба, где еще указано несколько фамилий, которые связаны с Татарстаном. И сейчас, вот на сегодняшний момент, 418 героев, которые тем или иным образом, повторяю, связаны с Татарстаном, они вот уже называются. То есть, я думаю, что цифры будут расти. А вот если мы говорим о героях Советского Союза, как вот так вышло, тоже опять же один из вопросов, который часто возникает, как так вышло, что татары оказались на 4-м месте по количеству героев Советского Союза, несмотря на наличие больших союзных республик, да, там, допустим, Узбекистан гораздо больше населения, да, было, чем Татарская ССР, да, или другие среднеазиатские республики. Ну, так вышло, что татары оказались на 4-м месте среди героев Советского Союза. Это какой-то феномен или... Я думаю, что феномен. Феномен, потому что это присущее именно татарскому народу. Это бесстрашие, стойкость, героизм, который испокон веков, оно двигается, далеко ходить не надо. Возьмем 16 век, да, то есть вот, это то, что с молоком матери впитано. Так же, как кавказские, наверное, народы, так же татарский народ. Вот один из таких наиболее героических народов. И действительно 4-е место после русских, украинцев, белорусов. А сегодня, кстати, я, например, в своих работах уже пишу, поскольку Украина и Белоруссия это уже отдельные республики, то татары на 2-м месте после русских. Гордо об этом пишу. С количеством у нас, получается, связано с тем, что мы там герои. С количеством? А как же количество оно перерастает в качество? Я как раз и говорю о том, что были союзные республики с гораздо большим количеством людей, да, в своем составе, с населением. Тот же Узбек, та же Узбекская ССР, да, Азербайджан и так далее, но татары оказались... Ну там даже в интернете гуляет цифра, 870 тысяч татар было призвано в армию, то есть это тоже на 4-м месте по количеству после русских, украинцев, белорусов, то есть там узбеков, там и остальных гораздо меньше, то есть получается у них там мобилизация происходила не так. Еще нужно учитывать, что все-таки существовали еще и национальные боевые части, там, в Нет, 30-х. Нет, в Да? 30-х Это годах дело не было, важно, годы не войны не важно. было. Нет, национальных. я как раз о том, что опыт имеется в виду был, и здесь странно будет выглядеть, что, допустим, тот же Узбекистан имеет миллионами считаемое население, как бы и по логике вещей, который должен был этих национальных частей, национальные кадры военные, вот эти в 30-е годы сформировать, гораздо больше, имеет по факту выхлоп в виде героев гораздо меньше, чем Татарстан. Ну, я замечу единственный только момент, что это был среднеазиатский военный опыт, да, и мобилизация там происходила немного по-другому. Да, то есть первые годы, в первые месяцы Великой Отечественной войны там мобилизация происходила по-другому. Если мне не изменяет память, первым приказе по мобилизации среднеазиатский военный округ не значился, если я не ошибаюсь. Да? Вот раз мы заговорили о героях Советского Союза, Айсулу Шеридяну, на ваш взгляд, каких имен, в частности города Казани, не хватает в названиях улиц, например, да, героев Советского Союза? Мы очень часто задаем этот вопрос. Вот героев революции каких-то имен не хватает, а вот героев Великой Отечественной войны. Если бы вы заранее сказали, я бы подумала на эту тему. А сейчас так пытаюсь сразу судорожно вспомнить, какие же улицы у нас есть и каких же у нас не хватает. Ну, до Зизагитова прям просится. А почему так сложилось? В Уфе есть. Все-таки, да? В Уфе уже есть. Ну, в Уфе есть, я про Казань же речь идет. В данном случае, как бы. Про Матросова, если на то пошло, если мы будем увековечивать, тоже можно поднимать вопрос о том, что его именем называть. Я сейчас не могу вспомнить. А из Конева у нас Тружеников, есть. Они все Да, герои. почему Вы Конев? начальники, Да, почему? потому что уроженец наш, Татарстана. Конев, да. Да. Вот тоже факт, который мало известен, да, что Конев уроженец. Да, Маршал конечно. Конев, Говоров, например, Да. командующий Ленинградского фронта, он не уроженец, но он учился в Елабуге. То есть вот эти вот имена, которые связаны с Татарстаном, возможно, стоит вообще вот военачальников, крупных военачальников, возможно, стоит как раз увековечить название. Есть, кстати, он памятник. Кому? Говорову? В Елабуге есть. Елабуге. Да, я знаю, Прекрасно. да, мы там были. Ну, вот мы изначально анонсировали тему как милли фактор, да, татарлар, Да. Бейк Ватан слушай, да. Конечно, отделить
мы как раз об этом говорили. Ну, я как бы, Да. получается, я закрыла путь Да. Нет, Ильдару, да? нет, отделить татар и представителей других национальностей, да, в этой войне очень сложно, да, потому что с одной стороны и национальных военных частей на тот момент не было, да, но и с другой стороны Великая Отечественная война это такой плавильный котел, да, народов, национальностей, которые проживали Великой Отечественной войны. И эвакуация сыграла свою роль, и формирование боевых частей сыграло свою роль тоже, да. Кстати говоря, татары очень, вот, я опять же основываюсь на вашей статье, да, очень, если посмотреть на комплектование дивизий, да, в татарской ССР, да, татары очень так были рассредоточены, то есть нигде не было, чтобы татар было там больше 20% в составе дивизии, да, то есть 10%, где-то 5%, где-то 2%, да, это была намеренная политика или вот, на ваш взгляд? Я затрудняюсь здесь ответить, конечно. Возможно, в какой-то степени это и было намеренно сделано, потому что история именно татарского народа очень такая героическая, но затрудняюсь, не могу вот точно сказать, кто его знает, потому что вот если, опять же, говорить об идеологических каких-то факторах, да, и именно татарском национальном факторе в годы войны, смотрите, в годы войны ведь очень сильно поменялась идеология, то, что вообще в 30-е годы практически было невозможно. О чем я говорю? В годы войны, во-первых, стало возможно так называемый, ну, в своих книгах я напишу, идеологическая либерализация, то есть ослабление идеологического контроля за деятельностью писателей, за деятельностью художников, то есть вот творческая интеллигенция. Именно в тот момент, 40-й год, вспоминается Накис Анвет, Идегей, и как раз именно вот этот вот Идегей преподносится как один из патриотических выдержанных произведений. И как раз появляется возможность и у Накиса Анвета, и Сибгат Хакима, и Шахи Манура писать те произведения, которые раньше они все клали в стол. То есть вот идеологическая либерализация, во-первых, выразилась в том, что появилась возможность писать о том, о чем раньше было нельзя. Это один момент. Второй момент. Именно в годы войны, татарский национальный фактор в данном случае, я вот на нем акцентирую внимание, в разгар боев под Сталинградом, 1942 год, появляется решение о выпуске татарских фронтовых газет. Все вы знаете. Очень такие известные наши писатели становятся фронтовыми корреспондентами. Это и Ибрагим Гази, и Адель Куту, это и Абсалямов, и Афзал Шамов, и очень многие. То есть о том, что появились специальные татарские газеты, газеты на татарском языке, что это, о чем это говорит? О том, что необходимо задействовать татарский фактор для активизации, для того, чтобы для активизации именно на фронтах. Дальше. Третий момент. 1943 год, в марте месяце, появляется в печати письмо фронтовикам-татарам татарского народа. Помните? Опять же, разве отдельно вот до войны была возможность, например, обратиться к тому или иному народу? Здесь, в годы войны, национальный фактор, здесь уже вообще глобально беру не только татарский национальный, вообще Сталин считал, что нужно обратиться к патриотическим чувствам, национальным патриотическим чувствам. И вот первое письмо фронтовикам было написано как от имени узбекского народа, оно появилось в 1942 году. Затем появился ряд еще таких подобных же писем, и в том числе вот письмо фронтовикам-татарам. Кто, значит, вообще это письмо, написание этого письма было поручено Институту языка, литературы и истории. Вообще непосредственно написанием письма занимался Кавин Аджми, помогал ему литературовед Кази Кашав, помогал ему фольклорист Хамид Ерми, и был написан на татарском языке текст. Затем был осуществлен перевод, и вот литературную обработку перевода на русский язык провел Константин Федин. Хочу сказать, что вот это письмо, оно сыграло огромнейшую роль вообще вот в подъеме, в патриотическом подъеме наших фронтовиков.
Опять же, если кому-то интересно, чтобы посмотреть на это, прочитать это письмо, прочитать разные его редакции, кстати, редакции были разные, вот здание, в котором мы находимся, опять же, Государственный комитет по архивному делу, выпустил специальный сборник документов, где приводятся эти письма, по-моему, в 2013 году, смотрите, и приводятся эти письма и отклики бойцов Белорусского фронта, Украинского фронта, ну, достаточно любопытно. Это третий момент, то есть мы, в данном случае, я просто развиваю тему о национальном факторе, да? Четвертый момент, смотрите, татарский национальный фактор стал играть большую роль в кадровой политике. В 1900, вот у меня есть цифры, в 1943 году из 1798 председателей сельских советов почти 800 человек были татарами. А главное, в 1944 году впервые в истории нашей республики первым секретарем татарского обкома партии становится татарин. До этого были только русские. Это первый секретарь обкома партии, то есть вся, вы знаете, ну, коммунистическая партия, понятно, все всем руководила и так далее. И если, кстати, ну, понятно, что они же были первыми козлами отпущения, и поэтому вот за годы войны сменилось практически 4 первых секретарей татарского обкома. Это Алимасов был, потом вылетел из головы, Никитин и вот еще Муратов. Муратов, Зиннат и Бятович. То есть это годы войны, и впервые в истории республики татарин занимает высший руководящий пост в республике. То есть я, например, считаю, что вот эти все моменты, они действительно играли очень важную роль вот, для того, чтобы вот именно обратиться к патриотическим национальным чувствам. Но недолго музыка играла, что называется. Как только почувствовалось приближение победы, вот эти нарождающиеся ростки самосознания татарского народа, видимо, Сталину стали уже мешать. Потому что в августе 1944 года принимается постановление об усилении идеологической работы в татарской партийной организации. Но хочу сказать, что не только по отношению к татарскому народу такая ситуация была. Подобные постановления сначала вышли в отношении молдавской партийной организации, украинской и белорусской, то есть по союзным республикам. И вот одной из, вернее, первой автономной республикой, которую тоже вот попытались пресечь развитие вот самосознания, это стала Татарская республика. И теперь уже, это, напоминаю, 1944 год, август месяц, и теперь уже произведение Идыгей, и оно стало националистическим. Накисамбек обвинили в том, что он приукрашивает Золотую Орду и так далее и тому подобное. Обкому партии было предписание о том, что необходимо писать, в кавычках, научную историю татарского народа, и в этой научной истории татарского народа уже место Золотой Орде уже не нашлось. Вот такая история. То есть хочу сказать, что пока национальный фактор был важен, пока он работал, вот все эти моменты, они учитывались. Как только он стал мешать, сразу же появилось вот подобное постановление. Более того, еще хочу сказать, вспоминайте, в речи Молотова 3 числа говорится о том, что война отечественная, священная для всех народов. А зато в речи в 1945 году уже русский народ показывается как один из самых главных, кто совершил эту победу, кто завоевал эту победу. Да. Да. Да, еще, кстати, по идеологической, если вот говорить по идеологической работе, годы войны ведь это, опять же, что нового появляется? То, что впервые после огромного 20 лет атеистической пропаганды впервые появилась возможность отправлять свои религиозные потребности. В 1943 году состоялась памятная встреча Сталина с митрополитом Сергием, после которой было позволено открывать сначала церкви, а потом и мечети. И если вы посмотрите в архивах, в наших, в Национальном архиве Республики Татарстан, огромное количество заявлений, которые обращаются в высшие инстанции с тем, чтобы открыть
то или иное молельное здание. Но, конечно, опять же, и здесь просто так на самотек это дело оставить не могли, и поэтому появляются два органа. Комитет по делам РПЦ, Российской Православной Церкви, и затем комитет по делам, не помню, как он называется, в общем, по другим религиям. То есть все, допустим, все решения, которые по открытию мечетей, синагоги или церкви необходимо было принимать, они проходили все через это учреждение. Опять же, в годы войны вот впервые была предоставлена эта возможность. Кстати, для руководителей нашей страны, в данном случае всего СССР беру, да, стало открытием, что после вот таких лет атеистической пропаганды 57% накануне, вот в 1941 году заявили о том, что они верят в Бога. Ну, в разных, кто-то в Бога, кто-то в Аллах и так далее. То есть верующие. Вы представляете? Ну и вот, и хочу сказать, вот в годы войны такая возможность появилась, она длилась достаточно недолго. В 1953 году снова появляется постановление, согласно которому уже атеистическая пропаганда усиливается, и дальше уже 70-е, 80-е, уже атеистическая пропаганда в полном разгаре. Прекрасно все знаете, ситуация изменилась только в 90-е. Ну, даже были такие казусы, что оказывались председатели колхозов, да, оказывается, исполняли роли имамов. И такие два-три случая, да, то есть представители официальной власти, так скажем, да, тот человек, который должен был следить за коммунистическим, может быть, воспитанием, да. Но я здесь просто не углубляюсь, но многие, потому что разговаривают со своими бабушками, разговаривали, ну, скорее разговаривали в прошедшем времени, потому что вот я говорю, у меня тоже бабушки, дедушки, уже их нет. Но я к тому, что я когда беседовала, именно поскольку возможности не было, вернее, не было здания непосредственно, то выбирался какой-то дом, в который как раз собирались, и богослужения все эти совершались, оно было. Кстати, опять же, по документам очень интересно, просто чтобы вы знали, 3 святых места у нас обозначены в документах. Это город Булгар, это могила 7 святых барышень в Казани и Беляр, родник Белярский. То есть, я говорю, уже вот в 40-е годы, в годы войны, вот эти вот 3 святых места для мусульман, они обозначены в документах. Вот вопрос, а на фронте как была ли возможность у татар, мусульман направлять свой культ? Это как-то фиксировалось в документах? Вопрос связан, скорее, да, опять-таки, с массовой культурой, потому что постоянно как бы образ, картинка, она отсылает к этому, что там вот есть какие-то такие вот престарелые дяденьки с бородой, несмотря на то, что они на фронте. Якобы они руководят. Вот, я говорю, мне уже на вооружение надо взять ряд вопросов, которые тут Айдар и Ильдар, потому что мне вот как не возникало этой мысли, а раз этот вопрос появляется, я не могу ответить на этот вопрос. Я не знаю, я таких документов не встречала, потому что, ну, историки, я как историк, я не могу просто голословно утверждать, все, что я говорю, я основываюсь на документах. А вот этот вот процесс появления, или наоборот, даже, я бы сказал, новое конструирование этих священных мест, он как-то идеологически обрабатывался, или его пытались контролировать? В данном случае как раз я веду речь о том, что это не конструирование новых мест, а то, что испокон века, испокон веков даже, это сохранилось в памяти мусульман, и вот они шли именно в эти места как священные. Ну, я так понимаю, она появилась там, значит, в каких-то сводках, в каких-то документах, значит, власть обратила внимание, как власть относилась к этому месту. То есть она вот думала, сейчас 2 года эксплуатируем, а потом снесем. Или сейчас вот власть обратила внимание только потому, что, вспомните, только что буквально минут 10 назад я рассуждала о том, что просто так на самотек власти оставить эту ситуацию не могли. И появились как раз, я говорю, комитеты специальные, совет вот по делам РПЦ и совет по делам, господи, да как же он называется, по культу, по-моему, что он называется. Но я хочу сказать, что именно вот эти организации, совет, да, он был в каждом регионе, в каждой республике, в том числе и в нашей, Татарской ССР. И они как раз ситуацию, сейчас мы бы сказали, мониторили, да, и, естественно, они отсылали отчеты в Москву о том, сколько народу ходит, как народ ходит. И, кстати, вот именно в этих документах, которые вот на РТ у нас хранятся, там как раз говорится, что массово впервые Пасха была отмечена в 1944 году, а Курбан-Байрам больше, более массово был в 1945 году. Да. Есть кадры, да, на хронике вы можете увидеть
посмотреть, если я не ошибаюсь, как раз на сайте у нас архивного. На фильме Да, есть, Да. есть кинохроники, буквально там минуты показывают, нажанимашты, куплят, мэнлят кши, нажанимашты, да, купланыш. В Фейсбуке, благо, и фото эти ходят, видимо, нарезки. И впервые, кстати, в годы войны было разрешено совершить хадж, и от татар поехали 2 человека. То есть это вот тоже было. Ну вот я еще о некотором таком мусульманском факторе, да, хотел бы отметить. Все-таки Великая Отечественная война – это часть Второй мировой войны, да, если самая значительная, так скажем, часть, самый значительный фронт. Но если вот учитывать Вторую мировую войну, то татары оказались самым многочисленным мусульманским народом, принявшим участие во Второй мировой войне, и самым многочисленным мусульманским народом, понесшим потери. Это тоже в определенной степени феномен, который, ну, может быть, не совсем еще до конца осмыслен, да. Ну, можно ли здесь слово применить гордиться, да, слово, но это тот факт, о котором тоже стоит помнить и тоже о котором важно говорить. Важно, согласна. Да. Потому что все-таки Вторая мировая война – это столкновение в большей степени цивилизаций западных, да, представляющих в большей степени христианское, да, вероисповедание. Но вот татары оказались среди тех народов, которые понесли наибольшее количество потерь. Да. Кстати, вот просто пришла сразу в голову мысль, да, если вот, допустим, фронтовые такие вот аспекты, да, мы еще можем каким-то образом отследить и посчитать, то вот очень часто говорят, начинают говорить о том, что вот татарам пришлось тяжелее в годы войны. Вот я с этим не согласна, когда в тылу одинаково все работали, одинаково также мучились, одинаково точно так же жертвовали всем, и любые народы. И хочу сказать, что вот мы начали с того, что у нас почти 273 тысячи человек было сюда эвакуировано из западных и центральных областей страны. Смотрите, если до войны 36 национальностей у нас в республике насчитывалось, в годы войны стало 50, то есть насколько увеличилось количество людей. И хочу сказать, что может быть, говорят о том, что татарам пришлось тяжелее. Почему? Потому что большая часть татар, она жила на селе. В отличие, допустим, от других национальностей. Потому что, смотрите, приезжали эвакуированные заводы, многие приезжали со своими кадрами, которые по броне оставались, потому что нужны были именно квалифицированные кадры, да, и они оставались в городе. Город чем отличается, допустим, вот в материальном обеспечении? Тем, что карточки раздавались. По карточкам можно было гарантированно получить определенное количество там хлеба, овощей и так далее. В селе, на селе карточками не обеспечивались. Опять же, по воспоминаниям наших бабушек, дедушек, вы прекрасно знаете, что работали за трудодни. Причем палочки, да. Почему назывались палочки? Потому что сразу за то, что они там отработали, им продукцию не выдавались, а выдавалось только после того, как осенью они рассчитались с государством, вот сколько осталось, потом тебе и дают. Более того, я скажу, вот в нашем представлении, для меня самое было открытие, когда я это видела, да? Трудодни в нашем представлении, вот наших современников, это вот пошел один день отработал, и вот тебе трудодень записали. Ничего подобного. Ну, а тебе дается определенный фронт работы, определенный объем работы, который ты должен выполнить. Если ты за сегодняшний день, за световой день не выполнил, или дождь пошел, ты не смог выполнить, ты продолжаешь эту работу завтра, послезавтра, пока ты не закроешь вот этот вот необходимый объем, и вот только тогда тебе нарисуют этот один трудодень. И как раз по очень многим воспоминаниям, вот на селе жить было очень сложно. Очень сложно именно потому, что вот совсем ничего не было вот гарантированного. Более того, опять же, эвакуированные на село, в городе практически вообще невозможно было оставаться, очень многих эвакуированных отправляли в села. Здесь далеко ходить не надо, я вам интересный факт приведу. Понятно, что заселялись в порядке переуплотнения, там очень сложно все было. Кремль. Кремль в нашем представлении – это средоточие государственных учреждений. В годы войны оттуда выселили 26 государственных учреждений,
для того, чтобы разместить рабочих авиационного завода номер 22, прибывшего из Москвы. Вы представляете, то есть до какой степени было вообще сложно с жильем. Один из исследователей нашего архивного управления нашла документ, где указывается, что в комнате на 35 квадратных метров, проживало 15 человек, членов редакции «Пионерской правды». Чужих людей между собой, то есть они понятно, что члены одной редакции, но они же не родственники. Вот все проживали. Так вот, когда вот такая сложнейшая ситуация сложилась в Казани, в Зеленодольске, в Бугульме, в Чистополе, вот там, где были эвакуированы предприятия, было принято решение рабочих, тех, кто работает на заводах, оставляют в городе, а членов их семей отправляют в районы, в села. И вот таким образом семьи некоторые разбивались и туда отправлялись. Это один момент. И второй момент, тот, что в села отправлялись интеллигенции. Так вот, отправленные люди, вот, эвакуированные, интеллигенция сельская, прежде всего, вот эти вот вторые члены семей, они обеспечивались, то есть им выдавался определенный паёк. Он не назывался это ни карточки, ничего, именно паёк, разовый, который был положен. Ну, представьте ситуацию, им выдается паёк, определенное количество какой-то продукции, и одновременно наши бабушки, дедушки, которые здесь, значит, живут в этой местности, они могут рассчитывать только на себя. Может быть, поэтому еще тоже появлялась вот такая вот, вот такая мысль рождалась, что наши бабушки, дедушки жили тяжелее. Может быть, с этим связано. То есть вот эти вот моменты, они, конечно... А как эта культура потребления была налажена? Если у тебя денег нет, потому что тебе государство не платит. Допустим, понятно, что хлеб ты можешь, допустим, сам растить. Какой-то капусту там туда-сюда. А, допустим, элементарно мыло купить, помыться. Это где достать? Щелок. Наши бабушки придумывали, естественно, каким образом, то есть они вот придумывали те вещи, каким образом можно было мыться. То есть именно, что они сами варили мыло, как правило, на предприятиях собиралось сало, и потом, ну, мыла действительно было мало. Но я хочу сказать, что как-то вот странно представляется, опять же, то, что денег не было. Деньги, вот, или, например, карточки. Почему-то все считают, что карточки вот пришли, карточку дали, и тебе дали, допустим, хлеб. Нет, ты должен еще заплатить за нее. То есть карточка, она гарантированно обеспечивала, допустим, вот определенное количество продукции. Но за нее нужно было заплатить, потому что те, кто работали на предприятиях, например, они же получали деньги, деньги небольшие, а на селе в основном рассчитывали именно на свое подсобное хозяйство. На свое подсобное хозяйство, причем в годы войны, опять же, вот ситуация, смотрите, если до войны, у нас же все колхозы, да, у нас же коллективное хозяйство, и личное подсобное хозяйство, и те, кто работал на личном подсобном хозяйстве, они очень сильно осуждались. В годы войны власти пошли на то, чтобы подсобные хозяйства, они увеличивались, это на селе, потому что по-другому было не выжить. И опять же, смотрите, а город, появилось огородничество. Огородничество, когда наши, допустим, рабочие, после того, как они отработали смену, они еще должны были отработать на земле. Семье из 2 человек полагалось 2 сотки, семье из 3 человек до 3 соток. То есть, вот, ну, здесь тоже ситуация была очень сложная, конечно, потому что горожане, как правило, ни агротехнических навыков они не имели, ни инструментов не имели, поэтому это, ну, было организовано, но выход, коэффициент полезного действия, он был, конечно, очень такой низкий. В городе они сейчас на хозяйстве уже не платили налоги, а в деревне с того, что они еще Да. вырастили, еще Совершенно верно, да. кроме займов, еще какие-то налог на шерсть, мясо, Да, в обязательном порядке. натуральный вид. Да. Причем, я говорю, вот, если вы читаете книги, ну, мои, вообще хочу сказать, что без слез, конечно, не прочитаешь. Что вот сегодня увели овечку, завтра ничего не осталось, или, допустим, вот, ну, займы, да, добровольные, казалось бы. Если ты сегодня не подписался на займ, то завтра будут применять репрессивные меры. Я говорю, опять же, вот в архивных документах проходит такая информация, что запирали в сарае и держали до утра, пока они не обещали, ну, колхозники пока не обещали, что они подпишут на энную сумму. То есть
хочу сказать, что нет, добровольная часть, она тоже была. Она тоже была, то есть понятно, что максимально все, что могли, наши бабушки и дедушки, они делали, потому что они понимали, иначе победы еще очень долго не будет. Но при этом власти, хочу сказать, применяли и репрессивные методы тоже. Они тоже были, они по архиву проходят. Но был и план, да? Был и план, были показатели, да, которые должны да. были начальники выполнять. Да. И если Иначе им уже будет плохо, тогда их отправят в места далекие. Тоже есть показатели по количеству осужденных, так скажем, начальников, председателей колхоза, председателей совхозов, да, и так далее. Их достаточно большое количество, и все это в данных как раз, кстати, в трудах есть, да, у вас. Ну, я всегда всегда говорю, что любое вот историческое явление, ну, война тем более, она никогда нельзя, только плюс, только минус. Здесь такое смешение, такое огромное количество разных мнений и разных вот ситуаций, и разных общественно-политических настроений, что тут, ну, действительно так. Потому что, ну, понятно, когда вот мы со школьниками, например, я веду разговор, да, я говорю о том, что вот добровольное движение, о том, что там заявление, о том, что они идут на фронт и так далее. Но при этом, когда вот взрослая аудитория, например, я уже могу себе позволить сказать о том, что были и упаднические настроения, были и дезертирские настроения, естественно, и членовредительство было. Вот, возможно, не таких больших процентах, но это все тоже было, потому что действительно это клубок всего, и здесь человеческая натура проявлялась очень по-разному. Коррупция тоже была. Еще как. Еще как. Мы говорим о том, что при Сталине не было никакой коррупции. Я, к сожалению, не прошло, собираюсь вообще в Госсовете там проводить конференцию, потому что по коррупции. И ко мне подошли и спросили, а была ли в годы войны коррупция? Я говорю, еще как. Потом, значит, там у нас другой сотрудник спрашивает, а была ли коррупция в годы Первой мировой? Я говорю, еще какая. То есть, но оно оттуда идет, конечно. Я бы хотел опять вернуться немножко к репрессивным мерам. В связи с этим, как бы, ну, опыт небольшой моей семьи. У меня два прадедушки, один умер в плену, а второй умер от чехотки дома. И как бы обе бабушки потом в итоге своими мужьями вынуждены были платить налоги. Насколько, допустим, это было распространено, и существуют ли какие-то вот процентные данные о том, сколько таких семей существовало? Ну, нет, процентных данных нет, есть только отдельные, ну, как бы иллюстративные такие примеры, когда, даже я тоже сама привожу, что, допустим, вот ведь налоги не так, чтобы всем были одинаковая сумма, да? Здесь исходя из количества человек, из количества трудоспособных человек в семье и так далее. И задача была вот сельская, допустим, там, администрация, райсобес, там, проследить, чтобы все было правильно начислено. В действительности далеко не всегда это, у кого-то руки не доходили, у кого-то там, может быть, чисто какие-то такие низменные какие-то свои были чувства, что вот не очень хорошо к этому человеку относятся. И действительно были случаи, когда вот этой семье, допустим, положена значительно меньшая сумма, им налог кладется, например, очень большой, и они в итоге вообще даже выжить не могут. Я говорю, ну, без слез не взглянешь о том, что там жалко Владика, не могу купить там ему последнюю, ну, не то что там варежки, там хлеба не видели 100 лет. В селах, вы знаете, это лес становился. Да, на полях работали, опять же, вот мы сейчас говорим, да, о том, что вот была коррупция и так далее, а с другой стороны, огромное количество женщин, у которых голодные дети, они пришли на поле, и, опять же, есть документы, когда рассказывают, что внутренний карман пришивался на одежду для того, чтобы туда хотя бы немножко зерна закинуть, или одевались в большие широкие кирзовые сапоги, чтобы туда, опять же, какое-то зерно закидать, для того, чтобы прийти домой и уже сделать муку. 10 лет рублей. О том и речь, да. И если доложили, да, могут отправить. Но все равно женщины вынуждены были на это идти. Вот опять же, как это оценивать? Естественно, я их, например, понимаю и обеляю. Уголовная ответственность 12 лет, по-моему, не Уголовная ответственность 12 лет, но вы знаете как... Закон о полосках. Закон о полосках, он вообще 1932 года, то есть закон о хищениях социалистической собственности, и вот он с тех пор он не менялся. А то, что касается 12-летнего возраста, это ведь очень сильно поменялась трудовая политика в годы войны. Не то, что там хочешь, не хочешь работать, тебя мобилизовывали.
мобилизовывали. И очень много народу из села отправляли работать, допустим, на эвакуированные предприятия. Или государственные трудовые резервы существовали, вы знаете. Там с 14-летнего возраста принимали, это ФЗО, это училище. Вот, и в том числе вот, было принято указание, постановление о том, что обязательно минимум трудодней должны выполнять колхозники. Взрослому населению полагалось 150-200 трудодней, а дети с 12 лет начиная должны были вот 50 трудодней выполнить. Действительно полагалось по закону, было прописано уголовная ответственность. Но вот конкретных каких-то примеров, что вот этого человека осудили, я вообще не встретила. Или дети, наши дети, 12 лет, я вот иногда смотрю, у меня младший ребенок сейчас 15 лет, думаю, ну ума нет и нет. Тут 12-летние дети, да? И я хочу сказать, что или эти дети, ну, прежде всего, конечно, они проявляли очень высокую сознательность и старались выполнить необходимое количество. Или же, я говорю, взрослые жалели и старались вот не докладываться о том, что такие вещи были. Да, или, например, вот трудовые репрессии. Вот, ну, много бабушек слышите, видите, буквально, я говорю, вот последний, вот перед 9 мая, там вот была заставка, что нельзя было опоздать на 15 минут, на 20 минут и так далее. Действительно так было, да, нельзя было. Но при этом руководители заводов, директора заводов должны были отправлять списки опоздавших. Некоторые директора заводов, они закрывали глаза, просто элементарно закрывали глаза на это, для того, чтобы, во-первых, значит, не лишиться рабочей силы, а во-вторых, опять же, может, просто жалели. Ну, африканың вакытыбыз шикле, сугыш юллары ул бик тирән тема, һәм аны өйрәнеп бетергесез, мине башта әйткәнемчә, бик күп битләр әле безгә ачыкларга туры килер, һәм Айсылу Шәрифҗанова һәм башка авторларга бик зур рәхмәт белдерәсе килә, шундый зур хезмәтләре куелган өчен, һәм шундый зур тарихлар безнең өчен ачыкларга килгән өчен. Бик зур рәхмәт сезгә. Захватил.